Наедине с тобою, брат, хотел бы я побыть. На свете мало, говорят, мне остается жить. Поедешь скоро ты домой, смотришь. Да что? Моей судьбой сказать по правде очень никто не озабочен. А если спросит кто-нибудь, ну, кто бы ни спросил, скажи им, что на вылет в грудь я пулей ранен был, что умер честно за царя, что плохи наши лекаря, и что родному краю поклон я посылаю. Отца и мать мою едва ли застанешь ты в живых. Признаться, право было б жаль мне опечалить их. Но если кто из них и жив, скажи, что я писать ленив, что полк в поход послали, и чтоб меня не ждали. Соседка есть у них одна, как вспомнишь, как давно расстались. Обо мне она не спросит. Все равно ты расскажи всю правду ей, пустого сердца не жалей. Пускай она поплачет, ей ничего не значит.